В общем, вот, раскрутил амортизатор. Поддувочный клапан есть. Опа-на. Масло там вообще есть. А вот отверстие, идущее в бачок, я не вижу. Вообще не вижу. Сейчас продолжим разбирать. Значит, смотрим. По банке в глубине никакого кантика нет. И пропускать здесь не может. Смотрим внутрь. Резинку я достал. Вот с этого бачка. Вот с этого бачка должно давление приходить сюда и толкать на переходной клапан в амортизаторе. Таким образом создавать давление. Никаких отверстий внутри вообще нет. Причем давление в бачке есть. Я накачал. Но ему просто тупо некуда уходить. Поэтому это фейк. Ничего здесь работать не будет. И самое что хреновое, что в амортизаторе нет масла. Он просто пустой. Хотя клапан вот он есть. Если бы на него давил воздух, может быть, он бы работал. Сейчас будем заливать масло, и в результате он должен начать работать нормально. Ну, по крайней мере, держать вес. Масло в амортизаторе все-таки есть. Вот. То есть его здесь где-то, ну, короче, где-то вот так получается масло. Ну, я сейчас долью, это не важно. Клапан настоящий. Есть перепускной подвижной клапан, прям с резинки, все должен работать. Но нету, блин, сверху головы, которая должна накачивать. Сверху, то есть нижняя часть амортизатора вроде хорошая, верхняя часть, блин, фейковая. Может, ну это, конечно. Ладно, сейчас долью масло, будет работать получше. Вот это вообще прикол. Резьба нарезана в бок, в наконечнике. Я пытался ровно накрутить, ровно не идет. А вот так идет легко. То есть резьба нарезана вот так. Не вот так, а вот так. Верхнюю втулку так тоже проживала, блин, всю, она теперь кривая. Тоже и вытерлся материал, вот этот говно полное. Вот этот мягкий очень силикон. И у меня пробега всего 90 километров. Вот эта втулка сибиревская, вот Сибирь, амортизатор, которые по гарантии пошли, которые потекли. А вот у скайборда шире втулка. Значит, попробую резинки с этих, с White Sibir. Кстати, на этих пробег 400 километров. И резинки более-менее. Отсюда попробую сейчас резинки поставить на скайборд, то есть по диаметру подойдут. К сожалению, фокус не удался. У скайборда дырки побольше. Ну, второй амортизатор то же самое. Вот даже щель между втулкой и самим блоком. Ну, радует одно, что у китайцев хотя бы качество стабильное. Вот. Вытерся слаймблок, и часть его вытекла. Вернее, хрен их назвать. Сейчас от White Sibir вот корячим слаймблоки. С изолентой немножко. Во втором бачке аналогично. Перепускного отверстия нету. Клапан есть. Сейчас смотрим, сколько жижи с него выпадет. Че, вообще пустой, что ли? Ну, примерно столько же. Все хорошо. Дозаправляем, собираем. Ну вот, ставили амортизаторы. Колесо не болтается. Вернее, амортизатор не болтается. Тут изоленточки добавил, потому что по размеру White Sibir не подходило. А здесь от White Sibir прям стало нормально. Вот так чутка накрутил и добавил масло. И теперь едет по грунтовой дороге, где есть ямки и выбоины, выщербины. В принципе, дека не цепляет. То есть сейчас таким образом
убывающий клиренс с посадкой моего тела, блин, стал менее критичен.